Вітаю на РБК Україна. Путін знову за мир. Але якщо Україна складе зброю, Трамп нібито б'є по російській нафті газу і банкам. CBS News Це повідомляє. Ну а поки імперія торгується, її армія а, нарощує атаки в Курській області, а дрони СБУ потроху знищують воєнні об'єкти імперії. Зосередимось на цьому, а також на 30-денному перемир'ї. Маю на зв'язку ізраїльського воєнного оглядача Ігаля Левіна. Пане Ігорю, вітаю вас! Да, да привітаю. Отже, Україна та Сполучені Штати Америки запропонували 30-денне перемир'я. Путін відповів умовами, які виглядають як ультиматум жодної мобілізації, жодної зброї і підготовки до майбутніх боїв. це реальна позиція, це відмова. Як це трактувати? Да, да, адказ. значить наказ. Просто вони хочуть злість Трампа, тому он від'ївати так. От Юля, да -да -да. какаби -как да, но ні. Ну, как бы я напомню, что Россия изначально говорит 22 -го года, что хотит за сокращение арбитража и так далее, за конец войны. Более того, не говорили, что вообще никакой войны не начиналось. Вот, только на своих условиях. Вот и все. Ну, то есть они эту политику продолжат дальше. А их условия – это капитуляция Украины, сокращение армии, вот ограничения, не поставка вооружений, ну и так далее. Как далее на ваш полет будет диеты Трамп? Трампа? Это майорозизлы Трампа? Если будет действовать Трамп, да, только Трамп. Это абсолютно непредсказуемый человек, и вот агент хаоса, вот, поэтому тут что -го угодно может быть. Давайте не будем превращаться в это все-таки гадание на, на Таро картах, и будем просто наблюдать за Трампом. Добре, а чи можливо, ну, суто гіпотетично якийсь воєнний і не санкційний економічний, а воєнний інструмент? Я пригадую, як Трамп ліквідував генерала Солеймані, наприклад. В моїх ефірах лунала така думка, вона дуже екзотична. Але ну, чи можна таке припустити, що Трамп просто ліквідує Путіна? Ні. ні, ні. Це Абсолютно. Чему? Это связано с тем, что Соединенные Штаты стратегично не желают развалу России? Да, конечно. В первую очередь, ну, глобально ж, американцы спасают русских. Вот, если Путина будут убирать, кстати, Путина будут убирать его элиты внутри, вот, элитам внутри России, кстати, кто-то может помочь убрать Путина, это да. Но опять же, это вопрос такой, как бы... тут много можно, как бы, ходить вокруг да около, гадать. Та, ну, зачем этим заниматься? Вот. Сулейманица, ну, другой все-таки, как бы, уровень, это разные-разные калибры. Хотя, да, тоже государственный денег, государственный муж, вот, но и как бы Иран, и Россия, это тоже... Иран не ядерное государство, Россия ядерная. Для США это имеет значение. Более того, одна из главных вообще стратегий США не допустить, чтобы у Ирана оказалась ядерное оружие, -то, значит, итоге. Вчора Путін говорив про ситуацію на фронті. В його словах є хоча б якась логіка. Я маю на увазі те, де він каже, що Росія має ініціативу, контролює і наступає. Ні, то що він говорив, це, це все не потрібно звернути увагу. Тут друге головне, що от він з'явився вперше і засвітився в воєнній формі. От mm -hmm. це якраз було опубліковано? Це було опубліковано після того, як совершає Україну. договорились о том, что Украина согласна на 30-дневное временное прекращение огня на фронте и так далее. Он показывает это, смотрите, ну, у нас война идет, мы воюем, воюем, продвигаемся, вот я в военной форме и так далее. То есть это такой контр. То есть они пытаются показать, ну они что-то там договариваются, говорят, а? а у нас как бы тут война идет, мы воюем, у нас все хорошо. То есть это сигнал был. Они а в том смысле, что нужно буквально понимать, что он разговаривает, это шоу. А як насправді, як от вашими очима ситуація на фронті зараз складається? Вона на користь Росії чи, <звілляє> чи ні? Ну Росія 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 на чій території знаходиться? Росія знаходиться на території України. Так, да, правильно, Ну, так і з 22-го року, года 2014 года. Року, 2014 года стратегія на стратегічного уровні э, ініціатива на стране Росія так, не менялась. Отже, Путін може диктувати саме за рахунок цього, І, і, і Трампу немає, що відповісти. Що у Трампа є, не є, ми не будемо гадати. тому що Трамп показав, що на Генхаус може абсолютно всі свои вот, э, доводи, бажання, требования, і так далее. Так далее. Вот. Глобально американці, не Трамп, а американці США, це ще з адміністрації Байдена почалося, спасають Росію, 22-го року її спасают. Вот. Но сам Трамп не предсказуем в своих решениях, что он как, как он проснется, так он решит. Ну, как с тем же ликвидацией Сулеймани проснулся и сказал, что все, грохнет его. Поэтому я бы здесь сейчас не занимался выгаданием. Еще раз я возвращаюсь к этому. Ви писали раніше напередодні, коли нам відмовили у розвідданих і припинили постачання зброї, що Штати ризикують воювати на боці Росії. А коли все це скасувалося, ну власне можна говорити про те, що штати не воюють на боці Росії. Однозначно зараз займають проукраїнську позицію? позицію. Ну, українська позиція в чому заключається? Як ви поділяєте, що той чи інше государства займає проукраїнську позицію позицію ні? Американцы, они э, хотят всеми силами эту войну закончить, заморозить. Так как Украина находится, по их мнению, в слабой позиции, они хотят это сделать новой Украины. Более того, нужна Россия. Как я уже сказал, они Россию спасают. Опять же, американцы, не Трамп. Еще начиная с Байдена и 22 -го года. Потому что если бы они еще тогда э, Летом, я особенно осенью, когда фронт у России посыпался в Харькове и Херсоне, они еще не провели частичную мобилизацию, то есть у них не было людей, никаких еще линий обороны не построили. Если бы тогда американцы резко закинули много оружия, Украина двинулась бы дальше. И, и бы нечего было бы как бы держать фронт, потому что опять же еще тогда не было ни зеков. Не выплат всех этих и так далее, и так далее. Это была целенаправленная стратегия американцев тогда: вот. придержать Украину, то есть спасти помочь России. Поэтому, как бы, как это определяется настроение на стороне? Ну, то есть, то, что дают оружие, дают оружие, чтобы ослабить Россию. С тем нужно, чтобы Россия сохранилась, но ослаблена. Вот. Но, в этом смысле американская стратегия она казалась успешной и удачной для них. Они руками украинцев ослабили Россию. А сейчас они всеми силами пытаются заморозить вот. с максимальным давлением пока вот на Украину. Ну, то есть ну, больше часть всех вот нет, и давление происходит на Украине, не на Россию. Как вже говорили, в не жому с мяч на стороні русских, и Путин і потім нет, що ні, не согласен. загласне. Ну, посмотрим, що такие такі будальші действия. а чому і активные действия. дійства? Тому певні за чим гадати, просто как поведут как себя американці дальше. Ви целом, э, бачите собі реалістичну у э, цю картину з 30-денним перемир'ям? Якщо Трамп зараз дотисне якимось чином, там Вітков поїхав у Штати, а от припустимо, погодяться вони. А, чи можливо ці 30 днів реально не стріляти не бомб? Ну, могут ли солдаты физически не стрелять, а самолеты не взлетать? Ну, могут, конечно. То есть физически все возможно. Возможно, вообще войну прекратить, если Путин решил вывести войска. Ну, или, например, кто-нибудь из Башни Кремля его убирает и, и говорят, все, сворачиваемся. Но как в свое время, например, эти, как его... Вспомним Первую мировую войну. Как, как проиграли немцы? Где они были? Под, под Парижем, на минуточку. Угу. То есть немцы, ну, представьте себе, вот вы житель Берлина, вы читаете в газете, как ваши войска под Парижем. Буквально. это Париж. А через буквально пару, пару недель, все вы капитулируете, вас разбирают, запрещают вам иметь армию, все рассыпается. Вот а Франция триумфальная, как бы. Или царская Россия, там, Барселонский прорыв, наступает вперед, а потом у них революция, все рассыпается, откатывается, вот, теряют территории. Украина тогда независимость получила УНР. Все эти там, республики образовались, и так далее. И так далее. Вот, начало гражданская война началась. Вот, поэтому война может прекратиться не только на 30 дней, но может вообще полностью прекратиться. Вот, физически это все, все реально, все возможно. Другое дело, что нет никакой политической воли и желания при Просто есть воля и желание воевать дальше и, и, и забрать все награбленное, нахапанное, территории, и вот условия и так далее. Як ви станом на сьогодні оцінюєте зусилля Європи за сумою там, всіх заяв Спро Пурсула Фондерляєн, 800 мільярдів, Парасолька Ядерна Макрона? А, чи схоже на те, що Європа дійсно здатна підготуватися найближчим часом захистити себе? Я вже не кажу про Україну? Слухайте, про Європу дуже хорошо сказав Кулеба мід України. В интервью с, у Стерненко недавно, несколько дней назад, вот, очень хорошо сказал. Он говорит, вот когда утром просыпается человек, кому-то, чтобы собраться на работу, нужно 5 минут, а кому-то 45 минут. И. Вот Европа, это вот, которая 45 минут. То есть они все могут, у них все есть, они, ну, у них богатые возможности, но они собираются очень долго. И вот большой вопрос, вот, э, не опоздают ли они на работу, так называется, вот, не опоздают ли они на войну с такими долгими сборами. У все в них є, і можливості є, і делается, і виділяються деньги, і програми вже є програми переворушення, збільшення розповідають. Ну, все це опять же в времени. Вот наскільки успеют, так сказати, що на Курщині Росія каже, що в ізоляції. Ну, вчора буквально Путін вимовив все, що українські війська в ізоляції. Як ви там бачите ситуацію? Ситуацию там да, могут видеть только полевые командиры, вот, и вот нет никакого смысла вообще ну, украинцам ревняться на, на слова э, Путина, что там Путин говорит и так далее. В Израиле никто из израильтян не смотрит, что говорит президент Ирана про ту или иную ситуацию в Сирии или в Ливане, и тем более как-то в СМИ ее комментируют или публикует и так далее. Вот это не абсолютно неинтересно нам, что там говорит президент Ирана. Это разве только -то разведка, и, и, и психологические комитеты, и эти отделения, которые занимаются анализом вот по открытым данным, которые это все заявляют и так далее. Що відбувається у нас на містах, скажімо, там, на фронті в чи на фронті в Лівані, знають наші командири. Так само у вас що відбувається там, повинні відповідати ваші польові командири і ваші воєнні. А чи є загроза для сумської області? Зараз просто багато. Я вже не буду посилатися на Путіна. Голова сумської обласної військової адміністрації каже, що російські ДРГ намагаються постійно заходити на сумщину практично по всьому кордону. Чи є взагалі залі сили в Росіян от зараз переломити ситуацію на Курщині і зайти на територію України? Некорректно поставленный вопрос, потому что э, с 2014 года, ну, с 2022 особенно, вся Украина все это под угрозой, и, и линия фронта это не только там непосредственно на Донбассе, все пограничит с Россией, и, кстати, с Белым тоже это линия фронта. Просто где-то линия фронта, она неактивна или, или малоактивна, это значит, что это не линия фронта. Это не то, что вы воюете на Донбассе с Россией, а вот на границе у вас мир. Нет, вы вообще то с Россией. То есть это, ну, в этом смысле э, угроза есть всем пограничным областям всем граничным областям Украины, которые являются фронтовыми областями на самом деле. И так как у нас фронт, он двигается вперед и назад. Да, ну, субской фронт ⁇ это субской фронт. ну то есть Там идет война. Как это можно расценивать? Угроза есть всем. В том числе, кстати, угроза Киеву. Киев ⁇ фронтовой город, на минуту, я напомню. Он уже находится не в центре Украины. Он находится на севере Украины. Очень недалеко от границы. Это как раз та одна из причин, почему... В 2022 году он был в полуокружении так быстро, насколько мы смогли его полуокружить? Прифронтовый город, по сути. И если у вас прифронтовой город э, в войне такого масштаба страшной, является ли это угрозой? Конечно, является угрозой. Поэтому зачем Сумской говорит, у вас Киевская под угрозой, вот, вся Украина под угрозой. А взагалом про інтенсивність боїв, якщо проаналізувати, подивитися згори на те, що відбувається на Покровському напрямку, наприклад, стабілізовану ситуацію, можна говорити про те, що ми якось вирівнялися і стабілізувалися дійсно, чи це зати ще перед е, штормом, ну, ми бачимо, що Україна наносить е, е, на тактичному рівні серію контрудав. У них не виходить от, реалізувати, реалізувати свої задумки якраз на направлінню у русських. Будем смотреть, как это будет развиваться дальше, опять же, с чем угадать. Нужно же понимать, что аналитика, вы анализируете, что было, вы не гадаете, что, что, что будет. Кто гадает, что будет, это гадалка, это не аналитика. Ми не можемо аналізувати того, що не случилось. Ну, давайте так. Те, що сталося: дрони СБУ сьогодні вдарили по складу ракети С-300, С-400 у Білгородській області. Ви можете це прокоментувати. Наскільки Україна дійсно послаблює э, росіян такими ударами останнім часом? Я не в розвідці. Я не знаю У мене немає даних скільки було, скільки нанесли ударів і так далі. Да, вам не скаже, яких даних вот, хто вот, не є как бы, служб високого рівня, вот це болталогія буде. Ну е, наскільки коректно говорити, просто я е, останнє питання, повертаючись до Трампа, лунає думка, що е, Трамп не може диктувати СБУ бити чи не бити по НПЗ російським. І навіть якби Трамп захотів нас зрадити, нас, Україну, в нас вже є сили, ми сильніші ніж коли-небудь. Е, ви розділяєте такий погляд чи ні? Ну, сильніші Україна сьогодні, ніж в 2022 році, году, дані сумніва. Есть ли у Украины возможности наносить удары в глубину России, в том числе сами, без помощи американских разведанных? Да, нет, Более чем. Не говоря о том, что стационарные объекты, стационарные объекты, как те же ПЗ, они же не бегают по России. То есть если вы знаете, что где-то есть НПЗ, вы знаете, что там есть НПЗ. Вот. То есть Украина в плане целой линейки вооружений вышла на суверенный полностью уровень. Вот. Те же дроны где-то. 90-95% всех дронов производства украинское. Более того, как раз именно европейские друзья вот, вам помогают, ну, коалиция дронов там, и так далее, поддержка. Вот, поэтому э, тут вообще никакого нет, нет отношения к Трампу или не Трампу, тут, вот, это вообще все ни при чем. Вот, э, если вот Украина хочет нанести удар в глубину России, и не в эскалации с 300 или от ПЗ очередной, или просто вот налет на Москву, то был уже 300 дронов. От Україна есть возможность це зробити. Кстати, нальот можливо було як демонстрація. Ну, не наліт массовый на Москву. Це була демонстрація сили України і возможностей. Ну, а це максимум можливостей. Просто, знаєте, можна накопичити 330 дронів і, і один раз їх запустити, а можна натякнути на те, що в нас їх 3300. Тут про що йдеться. Такі є можливості, знає тільки генштаб і высшее руководство України. Дякую, дякую за аналітику, дякую за розмову. Ігор Левин, израильский военный глядач, був моим своєю розмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть лайк.